Я на море. Вот такое вот у нас море. Сочи. Там какие-то телки, но ты что как будем дальше тогда? Посмотрим, что у нас тут. Может, даже зайдем на Буну. Будем снимать в экстремальных условиях. Давайте посмотрим на ее, дамы и господа. И вот. Так. Вот она. Вот тут намочиться могу. Вот она, блядь. Блядь. Да ты вот я тебя там сказал. Капец. О, тише, блядь. Ну что, товарищ Посейдон, я здесь, бери меня! Блядь! Разгневался Посейдон. Вот там, смотри. Сейчас я вату несет, блядь. А вот это, блядь, местные суки, блядь. Пиздец, блядь. Трахните все, ёбаный, блядь. Только бы они знали, что это видео. Дмитрий бы сейчас не знали, прям сейчас это отвечаю. Мы ж, наверное, вон туда в конец ходим и поорем Посейдону. Может быть, он нас еще и вон хороший чувствует. Вот смотри, как а тут у меня уже очко играет. Вот следующий. Мы, дорогие подписчики, с вами не очкуны, ну, когда вот такая на тебя идет хуета, блядь, лучше остаться на берегу, вот смотри. Все, это пиздец, я там остался. Не, ребят, не, все. Вот тупая, блядь. Ну давайте их поконкурировать. Так, вот две тупые П, блядь. Смело. Давай, Посейдон. Прям на этих вот сучек. И меня вот свалочка такая небольшая. Кока-колка, я смотрю, пепси, шмотки. Сейчас их смоют, а я их шману по-быстрому. Вот намочила людей, вот и все, до свидания. Вот так в Инстаграм не будет сегодня. Вот, просто мощная пошла. Вот. Тут сколько баллов? 4-5, наверное. Где мое детство, когда в такие волны просто заходил пешком? Мать твою, снег в Сочи. Вы представляете, тут вообще льет, как из ведра снежком. Попали мы, блядь, в снежную пургу кино. Сейчас я даже увеличу специально, чтобы...
как. Ну, погулять. Я план. Вы все планировщик, а я не планировщица, я мать. Поэтому я с детства боялся женщин.